поручим разработать свою стратегию на ближайшие несколько лет. Во-первых, был банк один из лидеров в роли членов 2008 года, после которого его позиции шатнулись, и поэтому мы представим свои, свои задачи задачи восстановления его позиции на рынке, как построение развития бизнес-модели на ближайшие несколько лет. Свою стратегию которые мы будем предлагать банку, мы решили это разделить на несколько э, направлений. Во-первых, это сегментное направление, где мы будем э, говорить о том, с какими категориями э, клиентов мы планируем работать. Далее, э, это э, продуктовое направление, где мы будем говорить о том, какие продукты мы будем предлагать клиентам. И, наконец, это направление маркетинговое, когда мы будем говорить о том, какую позицию мы хотим, чтобы банк занимал э, в глазах клиентов, как мы будем продвигать бренд, какой образ будет у нашего банка в, буд в будущем. Я начну с того, что связано с формированием э, э, стратегии в э, стратегии и здесь мы руководствовались принципом э, максимизации прибыли, максимизации отдачных металлов при э, сохранения риска. В этом случае э, нам необходимо, чтобы э, до, соотношение доли, которую занимает в как бы, э, активах банка э, некоторые сегменты клиентов, к э, той потенциальной доходности, чтобы вот это соотношение было постоянно по всем сегментам, в которых участвует в банк. Мы обратили сразу внимание на сегмент Афлюэнд, в котором это соотношение сильно нарушено, что показано на диаграмме. Синее это соотношение э, в портфеле, которое э, имеется у банка, красное это потенциальная доходность. И далее мы решили для повышения э, клиентов Афлюэнд, для увеличения новых клиентов, мы решили их привлекать продуктами потому что это направление у нас сразу слабо. Также мы будем работать с VIP-клиентами, с которыми мы пока что еще не работали, однако это очень прибыльное направление. И также мы заметили, что соотношение выполняется для, также для лоу-масс и масс клиентов с которыми мы решили, что будем работать посредством региональной экспансии, потому что если клиент находится в регионе, мы будем заниматься региональной экспансией, открывать новые офисы в регионах или заниматься сделками MMD. Для получения клиентов класса классах и AutoPlugment, то есть для клиентов с высокими доходами, мы планируем расширить на линию линейку создать новые продукты для двух категорий населения. Для лиц от 20 до 25 лет и для лиц от 40 до 55 лет. Для во вторых планируем оказывать брокерские услуги, из-за этих планируем расширить спектр инвестиционных услуг. А, то есть, например, данный оказываются такие услуги, как поиск КМТ-таргет и сопровождение сделок. Теперь, когда активную, подавать, мы определили, какие мы будем продавать, мы определяем, как, как мы будем продавать. А, прежде всего, вы заметите, что у банка отсутствует а, почти полностью канал альтернативных продаж. И поэтому мы решили усилить позиции банка в этом сегменте. Что касается альтернативного канала продаж для сегмента VIP-клиентов, мы предлагаем развитие отдела правил банка. Мы предлагаем нанять высококвалифицированный менеджер, который продвинет наш отдел правил на высокие позиции среди высоких клиентов с высоким доходом. Что касается клиентов с низкими доходами, то для них э, приготовлена э, другая стратегия, а именно внедрение каналов продаж, например, э, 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 в супермаркетах, либо на мы расслабляем клиентика. Помимо этого, мы предлагаем развить э, интернет и э, включать э, как рекламу интернета, так и э, продвижение на рынок услуг поставляем э, через интернет. А также для э, цели рекламы э, мы в, э, предлагаем выпускать Кооперативной карты, совместно с нашими э, бизнес-партнерами, э, которые, э, которые создадут предприятия для компаний как среди стиле э, клиентов так и среди клиентов э, месси и класса Помимо этого хочется отметить, что э, эти, эти две с, частые стратегии взаимосвязаны, так, например, э, продажу ипотечных кредитов э, олдмейст можно финансировать за счет локализации и выпуска бандов э, путем продажи их через лет клиентов высокого класса. Спасибо, Игорь. Кроме того, нас попросили оценить целесообразность инвестиций в поглощение нашего бета -бума. Мы провели этот анализ двумя шагами. Первый – это DCF-анализ, второй – это transaction-анализ. И увидели, что они дают противоположные результаты. Но, тем не менее, мы склонны предлагать нашему клиенту принять этот проект поскольку, во-первых, а, значение, получаемое по DCF, дает более значимый результат. Второе, DCF а, помогает лучше учесть синергию. И третье, DCF а, лучше учитывает нашу наш будущий потенциальный рост. Говоря о... А, в сравнительном анализе мы разным сделкам придали разные веса, в зависимости от того, насколько таргет похож на наш таргет, бета-банк, и в зависимости от того, какая доля собственного капитала приобретается. И в результате получили оцененную стоимость нашего бета-банка 6,5 миллиардов рублей. Помимо преимуществ преимущества всех анализа, у него также есть немаловажное математическое, серьезное, достаточно финансовое основание который мы пытались привести. Дело в том, что во всех заданиях кейса, во всех заметках было очевидно, что в этой банке есть огромный потенциал, который реализуется слабо. Соответственно, наша задача этот потенциал реализовать, пока его не реализовал кто-нибудь другой. Что же это за потенциал? Мы решили сделать прогнозный период в течение 5 лет после которого наступает заминальная стадия. Так вот, задача основная нашего, нашего прогнозного периода – это нахождение оптимальной процентной ставки и соответствующего ей объема портфеля кредитов физическим лицам, потому что их, их доля является превалирующей. А, таким образом, с помощью функции спроса, которую построили наши аналитики, мы нашли, что оптимальная ставка является ставкой 19%, и соответствующий объем кредитов физическим лицам порядка 110 миллиардов рублей. Соответственно, мы предполагаем, что в течение ближайших пяти лет а, линейно ставка будет падать, Уважаемые коллеги, 3 минуты. А объем по кредитам будет, соответственно, линейно возрастать. В результате 2017 года мы достигнем оптимальной фигуры, а после которой уже наступает земная стадия. А, чистые процентные доходы соответственно при этой оптимальной а, ставке будут наибольшими среди всех. А, что касается чистых прочих доходов, которые вы можете видеть, а, а здесь обучены все остальные статьи отчета прибыли АПО по видим, они значительно снижаются. Это связано с тем, что операционный расход нападают в соответствии опять же с той оптимизацией, которую мы получим при слиянии, которую обсчитали наши аналитики, по персоналу, по аренде по прочим расходам. А, тем самым мы, а, комиссионные доходы и прочие доходы у нас предполагается, что останутся на среднем постоянном уровне в течение вот этих 5 лет, потому что основное все наши ресурсы будут задействованы как раз на расширение нашего кредитного портфеля, и в этих отраслях, в этих сферах деятельности банка значительных изменений не появится. Таким образом, мы получаем чистый денежный поток равный чистой прибыли компании. Ставка дисконтирования 27% получена методом кумулятивного построения. То есть мы пытались учесть все риски, которые есть для данного банка. В частности, очень достаточно высокий риск, связанный с конкретным банком, потому что его портфель очень слабо диверсифицирован, то есть доля кизнечных рисков чрезвычайно высокая. В терминальной стадии у нас ставка остается такой же, и при этом мы выбираем темп роста 2%, как, ну, как естественно не превышающий среднеэкономического темп роста, к тому же мы говорим о конкурентной банковской среде, в которой, в общем-то, сложно показывать значительный темп роста в долгосрочном бесконечном периоде. Получаем, соответственно, с учетом терминальной стоимости 4 миллиарда 800 миллионов и затрат на сделку 350 миллионов, мы получаем чисто приведенную стоимость 11 миллиардов 352 миллиона рублей которая нам кажется более адекватной и которую мы предлагаем использовать в расчете выгодности реализации этой сделки. А к тому же реализация, то есть покупка в этом банке соответствует стратегическим инициативам, которые были выделены в начале презентации, то есть расширение. Одна минута. Все, спасибо. Не процентный, процентный доход и процентный доход. а, нет, процентные доходы растут а, за счет а, расширения, соответственно... Процентный ты... доход 8, 10, 9, 7. Вы имеете в виду в... Это база, скажу, по отчетности, в смысле за прошлый период? Да. Ожидаемое в 2012 году падение с 9 до 7. А, мы не учитываем. Мы решили, что мы находимся далеко от максимального соответственно, величины, за счет чего мы должны понижать дальнейшую ставку и наш объем, соответственно, по функции спроса, объем при понижении процентной ставки, объем кредитов, который мы быть, значительно увеличится. Причины этого тоже не анализировались. Причины чего? Падение доходов и расходов. Процентов. А в течение еще... Это Вам говорилось о том, что банк неэффективный менеджмент, и что стоит выручку сменить, сразу наладится. называется. Ну, в частности, мы эту посылку использовали, что новый менеджмент, он как раз перейдет к оптимальному направлению, в частности, к максимизации преград. И максимизировав просто функцию преград, мы получили оптимальный результат. Какие расходы применяются, не будет так стандартно? А почему... Можно вопрос? Почему вы услышал, что, не виды, что просто так угу. а чисто почему? почему? так? Мы, мы можем считать, что у нас уровень равен 100%, поскольку у нас не предполагается развитие за счет э, предполагается капитальных вложений. У нас потоки растут только за счет входа в но по теории дня Миллера, если мы предположим, что мы будем, соответствующим образом час двигать отправлять на каркасы, тогда стоимость компании не изменится. Так, э -э да, То есть вы, вы предполагаете, что э у вас э каркасов не будет, я правильно понимаю, что все, все отправляется на дивиденды? Да. Mm -hmm. а, окей. а за счет чьих, ну, как, как, вы думаете, э увеличить э, кредитный портфель вот настолько насколько мы прогнозируем на это ну нужно так там мы хотим проделать с этим занятие нас только помнить что э, у нас есть большой потенциал